Reikės pradėta veikla, užpildyti anketą 03.28 dieną. Egzistavo iki spalio 19 dienos, daugiau negu pusę metų. Buvo daug narių, buvo daug mirčių, buvo daug pagalbos iš visų. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad dalyvavot, kažkada gal dar susitiksim. Tai va, ką čia dar paminėti. Я не мальчик, не девочка. Я твой ласковый зверь. На кровавых рассветах ищу свою комету и тебя по секрету жду. Долгожданная оттепель снесет крышу с петель. Я не мальчик, не девочка, я твой ласковый зверь. Мир вокруг нас, жизнь внутри нас, отражались в глазах, растворяясь в словах, ты моя мелодия.